Здравствуйте, уважаемые радиослушатели. Мы рады вновь встретиться с вами на волнах радио «Голос Вьетнама». Сегодня, как обычно, вас ждут комментарии, посвященные созданию юридических грамот для решения вопросов Восточного моря. В следующей передаче в рубрике «Особые черты народности Вьетнама» мы расскажем о своеобразном жанре ритуального пения схем народности Нунг. Но сначала, как обычно, информационный выпуск. В четверг в Ханое состоялась конференция по итогам работы отдела ЦК КПВ по партийным делам за рубежом. Были рассмотрены вопросы, касающиеся партийного строительства и работы с народными массами за границей, а также обновления работы этого органа. Вице-премьер-министр иностранных дел Вьетнама Фан Гинь отметил успехи, достигнутые за прошедшее время отделом ЦК КПВ по партийным делам за рубежом. Он отметил задачи, поставленные на ближайшее время. Отдел ЦК КПВ по партийным делам за рубежом должен продолжить координацию действий в определенной ведомстве для успешного претворения в действие политики проводимой партии и государством и выполнения поручной задачи относительно дипломатии, политики, экономики, культуры и вьетнамских граждан за границей. Нужно сконцентрироваться на пропаганде, политическом воспитании членов партии, рабочих масс и наших сограждан за границей, чтобы укрепить национальное единство и вместе содействовать строительству защиты Отечества. Кроме того, необходимо следить дружеские отношения, расширить сотрудничество партии государства России в Вьетнаме, правительственными партиями, разными государствами. На вышеупомянутой конференции также были зачитаны доклады о мерах повышения эффективности работы отдела ЦК КПВ по партийным делам за рубежом. Выступая на состоявшейся в четверг основной встрече с делегациями исследовательского центра по сохранению культуры и центра по изучению председатель национального собрания Вьетнама вьетнамской культуры и традиций. По значению культа поклонения королям и спикер вьетнамского парламента приветствовал план проведения связанного с ними мероприятий. Это направлено на укрепление национального единства и воспитание чувства патриотизма для преодоления бесчисленных трудностей в процессе страны, защиты независимости и национального суверенитета. Президент выразила пожелание, чтобы вышеупомянутые учреждения продолжили проводить полезные мероприятия с участием деятелей культуры, представителей интеллигенции и сексуального населения для популяризации вьетнамской культуры и богатой национального колорита. Участие Вьетнама в миротворческой деятельности ООН важный пул политики государства и армии страны. Поэтому все государственные военные подразделения должны приложить усилия для успешного выполнения заданий по поддержанию мира в ближайшее время. Об этом сказал заместитель начальника Генерального штаба Вьетнама генерал Мапути Ван Туан на состоявшейся в Ханое 18 августа совещании по подведению итогов двухлетнего участия Вьетнама в миротворческой деятельности ООН с 2014 по 2016 год. Генерал-полковник Ву Бантуан предложил Центру по поддержанию мира Вьетнама в дальнейшем активизировать участие в миротворческой деятельности ООН, проявлять инициативу в реализации плана эффективного участия в миссии ООН по поддержанию мира, усиливать работу по завершению материальных баз для строительства центра. Ву Бантуан Нужно направить 12 кадров работать на работе в миссии ООН по поддержанию мира или тут вернуть на родину. Успейте выполнить порученные задания. За 2 года выполнения миссии ООН по поддержанию мира Вьетнам направил 12 своих офицеров связи и офицеров военных наблюдателей в миссии по поддержанию мира на Южный Судан и Республике Центральной Африки. Командование данных
дисциплины 12 вьетнамских офицеров и из дух солидарности и международной помощи. Утром 18 августа Главное политическое управление Вьетнамской народной армии, радио «Голос Вьетнама» и вьетнамское телевидение подписали программы координации действий в пропаганде военно-оборонных заданий. Это мероприятие призвано повысить эффективность информирования и пропаганды военно-оборонных заданий, строительства народной обороны и вооруженных сил в деле строительства и защиты Родины в СМИ. Согласно данной программе, радио «Голос Вьетнама» и вьетнамское телевидение концентрируются на пропаганде политики и установок партии и государства, указов и постановлений Центрального армейского комитета. Министерство обороны в целях повышения руководящей роли партии и государства в деле защиты общества при установлении. Сам начальник Главного политического управления Вьетнамской народной армии генерал-лейтенант Nguyen Chong Gie озвучил. Я предлагаю всем подразделениям армии, в частности органам армейской части, в дальнейшем тесно взаимодействовать с вьетнамским телевидением и радио «Голос Вьетнама». Изучать, выдвигать осуществительные меры по пропаганде политики установок партии и государства. Государство стали физическими задачами вьетнамской народной армии, что поспособствует успешному выполнению целей надежной защиты Родины, социалистического Вьетнама. Выступая по завершении церемонии подписания программы, генеральный директор радио «Голос Вьетнама» Мьян подтвердил, что сразу же после подписания данного документа все информационные каналы радио «Голос Вьетнама» должны конкретизировать свои радиопередачи и рубрики. Утром 18 августа в музее Хошимина в Ханое открылась выставка «Президент Хошимин и Вьетнамо-французская дружба» по случаю 70-летия того дня, как президент Хошимин начал официально вести Республику Франция, и 71-й годовщины победы Августовской революции 1945 года. На выставке были представлены темы о революционной деятельности президента Хошимина, о дружбе между Вьетнамом и Францией, об официальном визите Хошимина во Францию в 1946 году, о вкладывании отношений солидарности и дружбы между двумя странами. Выставка будет открыта до начала декабря 2016 года. В Турции были задержаны 40 029 человек в рамках расследования попытки государственного переворота. Об этом заявил премьер-министр страны Бинали Йылдырым, передает Reuters. Он добавил, что 20 355 лицам были предъявлены официальные обвинения. Он также сообщил, что 79 900 человек были уволены из государственных структур, будь то полиция, госслужба или судебные учреждения. Вместе с этим власти страны закрыли 4262 компании и организации, которые, по их мнению, связаны с бывшим проповедником и имамом Фетхуллахом Гюллером. Вы прослушали новости. Комментарий. Россия и Китай на днях одобрили активизацию переговоров по принятию рамочного проекта Кодекса о правилах проведения сторон в Восточном море к октябрю 2017 года. Это результат показывает большое изменение в отношении этого к сложной проблеме региона, поскольку впервые был установлен официальный срок для разработки документа. С 2010 года Китай и 10 стран, членов Ассоциации государств Юго-Восточной Азии, обсуждали кодекс о правилах поведения, направленный на избежание возможных конфликтов между сторонами, которые заявляют территориальные претензии в Восточном море. Только в 2013 году
две стороны начали проводить официальные консультации по этому правовому акту. Однако якобы не было достигнуто существенного прогресса в данном вопросе, так как переговоры по кодексу проведения второго Восточного неоднократно откладывались из-за напряженности в регионе. 15 и 16 августа в портовом городе Маньчжурине на севере Китая прошло заседание высокопоставленных чиновников Китая Сиань по выполнению декларации на правила поведения второго Восточного моря. Ранее в конце июля в Лаосе также состоялась конференция министра иностранных дел ASEAN и Китая. На заседании в Маньчжурии ASEAN и Китая согласовали план по разрешению территориальных споров в Восточном море путем переговоров и применения региональных принципов. Стороны договорились продолжить выполнять декларацию о правилах поведения сторон в Восточном море и снова подтвердили планы по разрешению споров посредством диалога, преодолению возникающих разногласий на основе соблюдения региональных принципов активизации сотрудничества в море, а также проведения переговоров по кодексу о правилах поведения сторон в Восточном море с целью обеспечения мира и стабильности в регионе. Ранее ASEAN и Китай договорились об установлении горячих линий и применении кодекса о правилах поведения для урегулирования неожиданных столкновений в Восточном море. Этот кодекс о правилах поведения был представлен в 2014 году и подписан многими странами, такими как США, Япония, Китай и Вьетнам. Предполагается, что проект установления горячей линии и договор об избежании возможных столкновений будут представлены на ратификацию на саммите ASEAN Китай, который пройдет 7 сентября текущего года в Вашингтоне. На фоне обострения конфликтной ситуации в Восточном море страны ASEAN придерживаются своей позиции. В скором времени принять USC, которые носят юридически обязывающий характер и предусматривают правила поведения сторон в целях обеспечения мира, безопасности и свободы судоходства в Восточном море, предотвращения возможных конфликтов, разрешения возникающих споров мирным путем в соответствии с нормами международного права, в том числе и Конвенции ООН по морскому праву 1982 года. Принятие этого документа способствует дальнейшей активизации стратегического партнерства между ASEAN и Китаем, а также обеспечению мира, стабильности и развития в Восточном море и регионе. Однако с 2013 года, когда начались консультации по USC между ASEAN и Китаем, раунды переговоров были отложены китайской стороной. Поэтому тот факт, что ASEAN и Китай впервые договорились о принятии рамочного проекта с USC к середине 2017 года, привлекает особое внимание наблюдателей, поскольку это случилось сразу после того, как Постоянная палата Третейского суда в Гааге вынесла решение, согласно которого отклонила абсурдные территориальные притязания Китая в Восточном море в пределах 10 пунктов линии. Пекин заявляет свои территориальные притязания почти на всю акваторию Восточного моря в пределах линии коровьего языка, охватывающей воды вплоть до берегов Вьетнама, Филиппин, Малайзии и Брунея. Именно поэтому тот факт, что впервые Китай вместе с ASEAN прекрасно установил срок принятия рамочного проекта COC, рассматривается как его добрая воля к разрешению на Восточном море. По завершению данного заседания, как сообщили китайские СМИ, замминистра иностранных дел Китая Лю Чжиньми заявил, что Пекин желает сохранить хорошие отношения с ASEAN. Он также назвал это достижение стран Китая, которые договорились о сохранении постоянных переговоров и проявили решимость реализовать проект COC к середине 2017 года. Ранее на состоявшейся в июле конференции главных стран ASEAN Китая, китайская страна снова подтвердила свое обязательство по проявлению самосдержанности, не совершая действия, приводящие к обострению ситуации или нарастанию напряженности в Восточном море. Китай также обязался разрешить территориальные споры мирным путем, отказаться от применения силы или угрозы применения силы в соответствии с общепринятыми в мире правилами и нормами международного права, включая Конвенцию ООН по морскому праву 1972 года. Многолетняя история показывает, что мир и стабильность способствует процветанию и развитию региона. Напряженная ситуация в Восточном море может привести к непредсказуемым последствиям. Поэтому ASEAN Китай отмечает необходимость принятия кодекса о правилах поведения сторон Восточного моря. И этот документ носящий юридически обязывающий характер, как ожидается, в скором времени придет на смену DOC, который существует более 10 лет. Александра Робертон, оказывается, как это впервые сталкивается с Вьетнамом.
Ритуальное пение пхьени представляет собой традиционный жанр духовной музыки и народных стимул. Этот жанр ярко отражает богатство и своеобразие культурной духовной жизни этой малой народы. Репортаж корреспондента радиоволн Вьетнама Сусуана. Когда многие сталкиваются с необъяснимыми явлениями в повседневной жизни, они часто проводят культурные обряды, обращаясь к сверхъестественным силам, вопросы покровительства всем членам семьи и приносить им счастье и благополучие. Эта традиция уже давно популярна среди юнгов. Активной частью культурных обрядов являются песни жанра «сон», по исполнению женщины, которую местные жители называют «сен». Здесь очень сравнивают с феей, которая с традиционным однотонным шипковым музыкальным инструментом в руках исполняет волшебную мелодию. Тем самым она помогает местным жителям донести просьбы и пожелания до высших сил. В настоящее время ритуальный народный пение «Чень» стало культурно-общественным мероприятием, которое помогает населению успокоиться в сложных жизненных ситуациях. Обычно культовые обряды народных семейнук длятся двое суток. Причем большое значение придается поколению предков и соглашению духов. Ритуальным пением «Тень» начинается обряд приглашения верховного божества и родоначальников жанра «Тень» для участия в обряде отношения даров в виде алкогольных напитков, обряды изгнания злых духов, ритуальное искупление от неудач и ритуальной молитвы о благополучии. Со временем многие стали исполнять песни жанра «Чэнь», и во время ритуала поклонения предкам праздновали куклят обряда нововеселья. Песни жанра «Чэнь» рассказывают о том, что как хозяин дома мысленно обращается к высшим духам для помощи в разрешении какой-либо проблемы. Песни этого жанра всегда исполняются под музыку в соответствии с содержанием каждого обряда. Фан Ван Цао, исследователь народной культуры провинции Лангшон, говорит: необходимым предметами при исполнении песни жанра «Чень» является традиционный однострунный шипковый музыкальный инструмент «Тень» неизвестный. Раньше ритуальное народное пение «Чень» представляло собой молитву об исцелении от болезни. Но с 1956 года этот жанр стал общественным мероприятием. Сейчас существует два поджанра «Чень» – старинный и современный. Многие сочинили разные песни для каждого обряда в зависимости от его темы и повода. В настоящее время ритуальное пение «Чэнь» стало повествовательным жанром народного музыкального творчества, оставляющим как духовный, так и художественный характер. Это жанр пения представляет собой гармоничное сочетание различных видов искусства, таких как пение, танец и разных музыкальных инструментов. Местные жители уверены, что ритуальное пение «Чэнь» помогает вылечить болезни, а также может принести им благополучие и радость. С точки зрения искусства, пение «Чэнь» тесно связано с образом традиционного однострунного шипкового музыкального инструмента «Цинь», ярко отражает культурные особенности народных наук. В песне жанра «Чэнь» содержатся рассказы об истории и традициях народных семей, а также о ее повседневной и духовной жизни. В настоящее время этот жанр пользуется большой популярностью среди юнгов и стал ценным достоянием музыкальной сокровищницы народности Вьетнама. Несмотря на то, что в разных районах страны под жанром «Чэнь» немного отличаются друг от друга, их общность заключается в привлекательной мелодии. Посещая поселки народных семей в провинции Лангшон, можно слушать песни традиционного жанра «Чэнь» под звуки однострунного шипкового музыкального инструмента «Чэнь». Красивая мелодия «Чэнь» под шум ветра и местные сороки показывают природную красоту и своеобразие местной культуры.
tiễn đưa một lời nhiều biết nói gì đây, ai hỏi mình chưa chân lệ đây. Звучала песня «Спокойствие» в исполнении певца Кан Хайсон. Спасибо вам за внимание. До новых встреч на радио Гумасита.